Дорогие ветераны, дорогие земляки, сердечно поздравляю вас с великим и святым праздником – Днем Победы. Сколько бы лет ни прошло, мы всегда гордились и будем гордиться. Всегда помнили и будем помнить 9 мая 45-го. Горькую чашу пришлось испить нашей земле. Но в Прохоровке и под Москвой, под Севастополем и Сталинградом оккупантов встретило героическое сопротивление. Победу ковали и старый млад, на передовой и в тылу, от Бреста до Колымы. Дорогие земляки, мы должны жить так, чтобы ни нам, ни нашим потомкам никогда не было стыдно перед памятью и славой победителей. Наш священный долг – сохранять правду о войне, не дать очернить подвиг нашего народа, не позволить переписать историю. Нам это по силам, потому что мы – наследники поколения победителей. Наши герои всегда рядом с нами, в рядах бессмертного полка, в наших сердцах и нашей памяти. Благодаря им мы живем в прекрасной, сильной, свободной и независимой России. Дорогие ветераны, низкий поклон вам за 73-ю мирную весну, за главный урок, урок любви к родине. Берегите себя, нам очень нужна ваша мудрость. Желаю вам и всем колымчанам счастья и здоровья, мира, благополучия и процветания нашей родной Колыме и великой России. С праздником! С Днем Великой и Святой Победы!